Добрый вечер, дорогие друзья, и добро пожаловать на канал «У камина с Северином». Сегодня мы отправимся в самое сердце души великой русской поэтессы Анны Андреевны Ахматовой, чтобы раскрыть те страницы ее жизни, которые она так тщательно скрывала от всех биографов и современников. Если вы еще не подписались на наш канал, обязательно сделайте это сейчас и нажмите на колокольчик. Впереди нас ждут удивительные открытия и тайны, которые изменят ваше представление о самой загадочной женщине Серебряного века. Анна Андреевна Горенко, именно так звали при рождении будущую великую поэтессу, появилась на свет 23 июня 1889 года в Царском Селе. Ее детство прошло в атмосфере дворянской культуры и литературных традиций. Но уже тогда в душе юной Анны бушевали страсти, которым предстояло определить всю ее судьбу. Отец, Андрей Львович Горенко, был инженером флота. Мать, Инна Эразмовна, происходила из дворянского рода. В их доме часто звучала поэзия Пушкина и Лермонтова, но никто не мог предположить, какие тайны скрывает сердце их дочери. Первой любовью, о которой почти никто не знает, стал поэт Александр Федоров. Анне было всего 16 лет, когда она встретила этого молодого человека в Царско-сельской гимназии. Федоров был старше ее на 4 года, писал символистские стихи и мечтал о славе. Их роман длился всего 3 месяца, но именно он пробудил в душе Анны ту страсть к поэзии, которая станет ее спутницей на всю жизнь. В своих дневниках, обнаруженных лишь в 80-х годах XX века, Ахматова писала: «Саша научил меня видеть мир сквозь призму слов. До него я просто жила. С ним я стала чувствовать». Их расставание было болезненным. Федоров уехал в Москву, а Анна осталась с первыми стихами и разбитым сердцем. Но настоящий переворот в ее душе произвел Владимир Голенищев-Кутузов, поэт-символист, потомок великого полководца. Их встреча состоялась в 1907 году в литературном салоне Зинаиды Гиппиус. Голенищев-Кутузов был блестящим собеседником, знатоком французской поэзии и тонким ценителем женской красоты. Анне было 18, и она была очарована его эрудицией и манерами. Их роман продолжался 2 года и держался в строжайшей тайне. Семья не одобрила бы связь с декадентом. Владимир посвящал Анне стихи, в которых называл ее «Северной Беатриче», а она отвечала ему строками, полными нежности и страсти. Один из сохранившихся автографов той поры гласит: «В твоих глазах бездонность неба, в твоих словах музыка сфер». Их расставание было предрешено. Голенищев-Кутузов был человеком богемы и не мог предложить Анне стабильного будущего. А затем в ее жизнь вошел Николай Гумилев. И началась совершенно новая глава. Они познакомились в 1903 году в Царском Селе, когда Анне было 14 лет. Гумилев, поклонник Оскара Уайльда, был очарован этой необычной девушкой и видел в ней свою прекрасную даму. Он ухаживал за ней 7 лет, 3 предлагал руку и сердце, 2 пытался покончить с собой из-за ее отказов. В 1910 году Анна неожиданно для всех согласилась стать его женой. Свадьба состоялась 25 апреля, а в мае молодожены отправились в свадебное путешествие в Париж. И вот здесь начинается одна из самых загадочных историй в жизни Ахматовой. Ее роман с Амедео Модильяни. В парижском кафе «Ротонда», куда Гумилев привел молодую жену, чтобы познакомить ее с богемой, Анна увидела этого удивительного человека. Модильяни тогда было 26 лет. Он был беден, никому не известен, но обладал невероятной харизмой. На нем были желтые вельветовые брюки и яркая куртка того же цвета. Наряд выглядел нелепо.
Но художник умел так изящно подать себя, что казался элегантным красавцем. У него была голова антиная и глаза с золотыми искрами. Он был совершенно не похож ни на кого на свете, вспоминала позже Ахматова. Модильяни сразу попросил разрешения написать ее портрет. Гумилев был против, итальянец раздражал его с первой встречи. В своих заметках поэт позже назовет его «пьяным чудовищем». Но Анна была заворожена. За несколько встреч в Париже между ними вспыхнуло нечто большее, чем простая симпатия. После возвращения в Петербург Гумилев почти сразу уехал на полгода в Африку, оставив молодую жену одну. Анну тогда прозвали «соломенной вдовой». И именно в это время, по воспоминаниям самой поэтессы, Модильяни начал засыпать ее письмами. «Вы во мне наваждение. Я беру вашу голову в руки и опутываю любовью», — писал он. Правда, исследователи до сих пор спорят, существовала ли эта переписка на самом деле. Модильяни не любил писать письма и делал это крайне редко даже для самых близких людей. Весной 1911 года, после крупной ссоры с вернувшимся из Африки мужем, Анна совершила поступок, который поразил всех. Она одна поехала в Париж к Модильяни. Там они провели 3 незабываемых месяца. Художник был уже не тот, худой, осунувшийся. Он пристрастился к вину и гашишу. Но для влюбленной Анны он оставался самым прекрасным человеком на свете. Они гуляли по Люксембургскому саду, но не могли даже присесть на лавочку. У Модильяни не было денег заплатить за это. Они говорили об искусстве, о вечности, о красоте. Анна дарила ему букеты роз, а он рисовал ее портреты. Всего сохранилось 16 рисунков Ахматовой работы Модильяни. И это единственное материальное свидетельство их романа. О характере их отношений Ахматова всегда говорила уклончиво, утверждая, что они были чисто платоническими. Но среди рисунков художника есть и обнаженные портреты поэтессы, что говорит о более глубокой близости. Этот роман стал для Анны источником вдохновения на всю жизнь. Даже через 50 лет после их расставания она посвящала память о Модильяне самые пронзительные строки. Вернувшись в Петербург, Анна погрузилась в творчество. В 1912 году у нее и Гумилева родился сын Лев. Но семейное счастье было недолгим. Их отношения с каждым годом становились все более прохладными. Гумилев увлекался другими женщинами, да и Анна не оставалась равнодушной к мужскому вниманию. В 1915 году в ее жизни появился новый герой – Борис Васильевич Анреп, офицер, художник и настоящий красавец. Им было 32 года, ей – 26. Познакомил их поэт Николай Недоброва в своем доме в Царском селе. Вербная суббота. У друга офицер БВА. Импровизация стихов, вечер, потом еще 2 дня, на 3-й он уехал. Провожала на вокзал. Лаконично записала Ахматова в дневнике. Но за этими сухими словами скрывалась целая буря чувств. Анреп был из обрусевших немцев, потомственный дворянин, получивший блестящее образование. Он был красив, умен, обаятелен, женщины не могли устоять перед его чарами. По воспоминаниям современников, у него была голова греческого бога и пронзительные зеленые глаза. Анна влюбилась в него с первого взгляда и без памяти. Их роман продолжался 2 года, с 1915 по 1917 год. Анреп приезжал с фронта в отпуска и командировки, и каждая их встреча была для Анны праздником. Она посвятила ему 36 стихотворений. Самые счастливые и светлые строки о любви из цикла «Белая стая». «Я знаю, ты моя награда за годы боли и труда», — писала она. Анна всегда носила золотое кольцо, широкое, покрытое черной финифтью, с крошечным бриллиантом.
и приписывала ему таинственную силу. Это черное кольцо она подарила Анрепу в 1916 году как символ их любви. Годы спустя художник вспоминал: «При встрече с ней я был очарован. Волнующая личность, тонкие, острые замечания, а главное — прекрасные, мучительно трогательные стихи. Мы катались на санях, обедали в ресторанах, и все это время я просил ее читать мне стихи. Она улыбалась и напевала тихим голосом». Их последняя встреча состоялась в 1917 году. Анреп окончательно уезжал в Англию. Прощались они в доме подруги Анны, Валерии Срезневской. Встреча эта была странно сухой и официальной, что удивило и расстроило поэтессу. Позже выяснилось, что Анреп уже знал о своей будущей женитьбе на другой и не хотел причинять Анне лишней боли. Но она восприняла его холодность как предательство и написала несколько горьких стихотворений, в которых обвиняла бывшего возлюбленного в жестокости. «7 дней любви и вечная разлука» — так определила Ахматова свои отношения с Анрепом. Но любовь к нему она пронесла через всю жизнь. В 1965 году, когда Анне вручали мантию почетного доктора Оксфордского университета, они встретились в Париже. Анреп, увидев постаревшую поэтессу, подумал: а вдруг спросят о кольце, что ей сказать? Кольцо было утеряно во время войны, когда немецкая бомба разрушила его лондонскую мастерскую. Но Ахматова не спросила. Через несколько месяцев ее не стало. А Анреп записал в дневнике: «Мне бесконечно грустно и стыдно». После развода с Гумилевым в 1918 году Анна вышла замуж за Владимира Шилейко, поэта-переводчика и ассириолога. Этот брак стал для нее настоящим испытанием. Шилейко был человеком сложным, деспотичным, с тяжелым характером. По некоторым свидетельствам, он запрещал жене писать стихи, жег ее рукописи, требовал, чтобы она целыми днями переписывала его переводы. «Я плохой муж, не спорю. Но Шилейко вообще в мужья не годится. Катастрофа, а не муж», — говорил о нем Гумилев. Но и в этом несчастливом браке у Анны была отдушина — граф Валентин Зубов. Этот молодой человек из знатного рода был влюблен в поэтессу без памяти. Он засыпал ее цветами, писал пылкие письма, готов был на все ради ее улыбки. Анна не отвечала ему взаимностью, но их дружба продолжалась несколько лет. Зубов стал прототипом героя многих ее стихотворений тех лет. В 1922 году Анна рассталась с Шилейко и начала жить с искусствоведом Николаем Пуниным. Этот союз продлился 16 лет, но официально они так и не поженились. Пунин был женат на враче Анне Аренс, имел дочь и разводиться не собирался. Анна жила в фонтанном доме вместе с семьей Пуниных. Ситуация была крайне сложной и болезненной для всех участников этого странного треугольника. Отношения с Пуниным были полны драматизма. Он любил Ахматову, называл ее «морской царевной», но в то же время не мог не унижать ее. Лидия Чуковская вспоминала: «Всякий раз, когда появлялся даже намек на величие Ахматовой, Николай Николаевич нарочито сбивал тон, принижая ее, вроде того: «Анечка, почистите селедку». Но именно в эти годы в жизни Анны появился человек, которого она до конца дней считала своим самым близким другом и доверенным лицом — Павел Николаевич Лукницкий. Их знакомство состоялось 8 декабря 1924 года. 22-летний студент пришел к Ахматовой за материалами для дипломной работы о Гумилеве. Он был красив, образован, талантлив, писал стихи, изучал литературу, мечтал о славе. Анна приняла молодого исследователя более чем благосклонно. То, что началось как деловые отношения, очень скоро
переросло в нечто большее. Лукницкий стал для Ахматовой не только биографом, но и секретарем, помощником, а затем и любовником. Их роман длился 5,5 лет, с 1925 по 1930 год. Лукницкий педантично записывал все свои встречи с поэтессой, ведя 2 дневника. Официальный, где фиксировал ее рассказы о литературе и поэзии, и тайный, где описывал их интимные отношения под названием «Материалы повести «Любовь» на Чимгане». За эти годы они встретились более 2000 раз. Лукницкий был для Анны не только любовником, но и духовной опорой в трудные годы. Он помогал ей материально, поддерживал морально, был свидетелем ее творческих мук и радостей. На книге стихов «Анно Домини» Анна написала: Павлу Николаевичу Лукницкому зимой 1925 году. Не думаю, чтоб кто другой на свете мог так задеть и взволновать. Их расставание было болезненным. В 1930 году Лукницкий понял, что увлечение поэтами Серебряного века в сталинскую эпоху становится опасным. Он отошел от Ахматовой, женился, занялся другими проектами. Они встретились вновь только через 32 года, в 1962 году, когда постаревшая поэтесса сама пришла к нему в Комарове. Но это была лишь встреча на мгновение. Продолжение не последовало. В 30-е годы в жизни Ахматовой было много мужчин, но большинство этих связей остались тайными. Одним из них был театральный режиссер Владимир Циммерман, работавший в Мариинском театре. Пунин страшно ревновал к нему Ахматову, о чем писал в своих письмах. Другим был врач-психиатр, с которым Анна встречалась в больнице, где лечилась от депрессии. Особое место в ее жизни занимал Владимир Гаршин, племянник знаменитого писателя, врач-патологоанатом. Они познакомились в 1937 году в больнице, где Гаршин работал. Анна была уже в возрасте. Ей исполнилось 48 лет. Но она все еще оставалась привлекательной женщиной. Гаршин был моложе ее на 10 лет, холост, влюбился в поэтессу без памяти. Их отношения развивались стремительно, и вскоре они решили пожениться. Но накануне свадьбы произошло нечто странное. По одной версии, Гаршину приснилась покойная мать, которая умоляла не жениться на колдунье. По другой, он просто испугался сплетен и пересудов, которые неизбежно последовали бы за браком с неблагонадежной поэтессой. Как бы то ни было, свадьба была отменена, а Анна получила еще одну душевную травму. В 40-е годы, во время войны и блокады, рядом с Ахматовой был врач Владимир Георгиевич Мануйлов, филолог и литературовед. Он помогал ей эвакуироваться, поддерживал в трудные времена, но их отношения не переросли в серьезную связь. Другим близким человеком был поэт Иосиф Бродский, но он был намного младше, и их связывала скорее духовная близость, чем любовь. В последние годы жизни у Ахматовой было еще несколько романов, о которых она предпочитала не распространяться. Одним из них был переводчик Георгий Эфрон, сын Марины Цветаевой. Их знакомство состоялось в 50-е годы, когда Георгий работал над переводами стихов Ахматовой на английский язык. Между ними возникла близость, основанная на общей любви к поэзии и взаимном понимании. Но и этот роман был обречен. Эфрон был женат, а Ахматова уже не верила в возможность настоящего счастья. Другим тайным увлечением поздних лет стал композитор Дмитрий Толстой, дальний родственник великого писателя. Он писал музыку на стихи Ахматовой, они часто встречались, между ними была особая духовная связь. Но и эти отношения не переросли в серьезную связь. Анна Ахматова прожила 76 лет и умерла 5 марта 1966 года в
в подмосковном санатории. За свою долгую жизнь она знала и большую любовь, и горькие разочарования, и страстные романы, и тихие привязанности. Но главной любовью ее жизни была поэзия, та сила, которая помогла ей пережить все испытания и остаться в истории как одна из величайших русских поэтесс. Ее личная жизнь была сложной и противоречивой, полной драм и страстей. Она любила и была любима, изменяла и страдала от измен, искала счастья и не могла его найти. Но именно эта сложность, эта многогранность делают ее такой близкой и понятной нам сегодня. В ее стихах отразилась вся палитра человеческих чувств, от нежности до ненависти, от восторга до отчаяния. «Я научилась просто, мудро жить, смотреть на небо и молиться Богу», писала Ахматова в зрелые годы. Но до этой простоты и мудрости ей пришлось пройти долгий и трудный путь, полный любовных бурь и душевных потрясений. И каждая ее любовь, каждый ее роман оставили след в ее творчестве, сделав ее поэзию богаче и глубже. Все мужчины, которых любила Ахматова, были в чем-то особенными – поэтами, художниками, учеными, людьми искусства. Она не могла любить обычных людей. Ей нужны были яркие личности, способные понять и оценить ее талант. И хотя далеко не все ее романы были счастливыми, каждый из них обогатил ее как поэтессу и как женщину. Тайны сердца Анны Ахматовой до сих пор волнуют исследователей и любителей поэзии. В архивах периодически находят новые документы, письма, дневники, которые проливают свет на неизвестные страницы ее биографии. И каждое такое открытие делает образ великой поэтессы еще более живым и человечным. Напишите в комментариях, какая из этих любовных историй произвела на вас наибольшее впечатление, и мы обязательно расскажем в следующих выпусках о других тайнах великих поэтов и писателей. Ставьте лайк, делитесь этим видео с друзьями и не забывайте подписываться на канал «У камина с Северином». Впереди нас ждут новые удивительные истории из жизни великих людей.